прямом эфире новости Татарстана. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова. И вначале коротко о главных темах выпуска. Больше 2 миллиардов на дороге в Набережных Челнах. Где появился новый асфальт и кто проехал по нему первым, узнал Салават Мухаммадулин. Тень на магазин. Сверлят. Я не знаю, чем ломами бьют. Пошли трещины в квартирах. Жители солнечного города затеяли спор с крупным ритейлом. Кто возьмет свое магазин или жители? У Альбины Минибаевой. Пиво поможет? Я не думаю, что мы за счет пива сможем сделать миллионы какие-то. Почему растут цены на бензин и как их может сбавить пенный напиток, знает Сергей Хайдаров. Больше 2 миллиардов на дороге, автопробег Made in Татарстан и новые мощности на предприятиях. В Набережных Челнах сегодня большой праздник. После ремонта в Автограде открыли сразу 2 дороги. Первыми оценил их президент. Как новые дороги поменяют пути развития челнинских предприятий? Салават Мухаммадулин. Звуки клаксонов и двигателей вновь звучат здесь после 10 месяцев перерыва. Столько дорожные строители капитально ремонтировали почти 3 километра хлебного проезда. Символично, первым по нему проехал КАМАЗ предприятия по производству хлеба. Дороги очень хорошие, очень нравится. Приходим на работу с удовольствием и уезжаем с работы тоже так же. Как раз для заводов этот проезд имеет чуть ли не стратегическое значение. Обновленная дорога ведет сразу к 3 крупным предприятиям, а значит, такая транспортная доступность скажется и на их производительности. Город Челны – это, наверное, самый большой ТОСР, который есть принято решение федеральным правительством. Поэтому это тоже дополнительная возможность привлечения инвесторов, инвестиций. И я уверен, что сегодня есть все возможности, чтобы город процветал, развивался. На пути к этому, на пути Автограда, только в этом году из республиканского и федерального бюджетов выделено больше 2 миллиардов рублей. Результаты таких вложений можно увидеть на улице 40 лет Победы. После реконструкции она связала 4 жилых микрорайона. В нашем городе проводятся масштабные работы, вы все видите, по приведению дорог в нормативное состояние. Каждый год более 2 миллиардов рублей выделяется городу на то, чтобы привести дороги в хорошее состояние. И результаты этих работ в первую очередь оценивают автолюбители. Сегодня в Набережных Челнах финишировал автопробег Made in Татарстан. Его участники на машинах татарстанского производства проехали по городам-флагманам машиностроительной отрасли республики. Пробег начинался в городе Казани. Посетили такие города, как Зеленодольск, Альметьевск, Нижнекамск. И вот сегодня мы в Набережных Челнах. Да. КАМАЗы, грузовики, коммунальная, сельхозтехника и легковые автомобили. Все, чем славится машиностроение Татарстана, сегодня увидели Челны на выставке. Наше производство и разработки признаны сейчас во всем мире. Салават Мухаммадулин и Шатаюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Набережные Челны. Рустам Миниханов побывал сегодня и на трубном заводе. Предприятие стало резидентом ТОСР Набережной Челны осенью прошлого года. Продукция завода предназначена для магистральных газонефтепроводов. В год здесь планируют производить до 72 тысяч тонн стальных труб. Больше 120 тысяч машиностроителей республики сегодня отмечают свой профессиональный праздник. Татарстанская машиностроительная отрасль – одна из ведущих в стране. Она включает в себя больше 3000 предприятий, 150 из них крупные. Это производители КАМАЗов, сельхозтехники, легковых автомобилей, спецтехники, машин для оборонно-промышленного комплекса России. Техника из Татарстана хорошо известна и за рубежом. В Челнинском органном зале сегодня машиностроителей лично поздравил Рустам Миниханов. И вообще, что такое машиностроение? Это оборонный комплекс, это безопасность страны. И те люди, которые выбрали профессию машиностроителей, это специальности, которые требуют специального знания, способности, склонности. Это очень талантливые люди. И мы говорим им большое спасибо.
К другим новостям. Утро началось с кадровых перестановок. Рустам Минниханов сменил руководителя Госжилфонда. Сегодня указом президента Талгат Абдуллин освобожден от должности. На его место назначен Марат Зарипов, возглавляющий Республиканский комитет по тарифам. Отметим, что Госжилфонд при президенте Татарстана занимается исполнением государственных программ. Это соципотека, аварийное и арендное жилье. Талгат Абдуллин возглавлял ГЖФ с 1997 года. Указом президента Республики Татарстан на должность главы Госжилфонда назначен Марат Зарипов, ранее занимавший должность председателя Государственного комитета по тарифам. Ну и учитывая огромный опыт работы Талгата Мидхатовича, ему будет предложена новая работа, о которой мы сообщим дополнительно. 425 соципотечников получили ключи от новых квартир в жилом районе Салават-Кюпере. Сегодня здесь сдали еще один дом. Квартиры уже с чистовой отделкой. Каждая оборудована системой пожаротушения, счетчиками учета воды, газа и электроэнергии. Квартиры новоселы получили под 7% годовых. Спокойная жизнь казанцам в 6-м доме по улице Ахунова теперь даже не снится. Уже несколько недель на первом этаже многоэтажки ведутся ремонтные работы, а после в дом может заехать магазин крупной сети. Но, по словам жителей, помещение не просто ремонтируют, а варварски меняют. В инцидент вмешались прокуратура и жилинспекция республики. Какие они сделали выводы, в репортаже Альбины Минибаевой. Я каждый день оперирую сложные операции. И мне вот эта стрельба каждый день не дает покоя. Я не могу спать. Размеренная жизнь жителей 6-го дома на Ахунова закончилась из-за непрошенного соседа. Они говорят, на первом этаже пятиэтажки планируют разместить магазин «Магнит». Двери его еще не открылись, но казанцы уже недовольны. Сутками сверлят, сутками долбят стены. У меня ребенок вообще не может спать. Специалисты приходили и говорят, что буквально на сантиметр у меня дверь просела. И в это же время у меня пошли трещины по всей стене. Алсу Костюнина оказалась ближайшим соседом сверху. Жители утверждают, коммерческий жилец посягнул на несущие конструкции без согласования. Они вот разбиты. Вот это тоже несущие конструкции. Видите, арматура? Если арматура уже торчит, она как бы считается довольно-таки серьезным повреждением. Никто с нами не разговаривал, никто не предупреждал. Это случилось неожиданно. Самые глобальные изменения, говорят жители, планируются на общедомовой территории. Из окна сделать вход с лестницей. Не предусмотрена никакая входная группа, здесь сейчас окно. И архитектурным решением этого дома этого нет. И на эти работы все жильцы нашего дома согласия не дают. Это придомовая территория 3 многоквартирных домов. Вот эта вся территория, она является общедомовой собственностью. И поставить лестницу со входом, такое возможно только согласие жильцов. У этих помещений на первом этаже 3 владельца. С ними, скорее всего, магазин и выстроил партнерские отношения. Именно они, по словам коммунальщиков, должны были опросить жителей. Помимо согласования с собственниками, все проекты входных групп согласовываются еще с надзорными органами. Непосредственно с нами, как с управляющей компанией, тоже. Вот, таких согласований не было, никто к нам за ними не обращался. Входная группа, она в воздухе висеть не может, она, соответственно, располагается на земельном участке. Земельный участок – это как раз общедомовая территория. У нас закон четко трактует, что в случае уменьшения общедомовой территории необходимо 100% согласие собственников. На следующий день после визита нашей съемочной группы конструкцию для входа уже разобрали. Насколько они были законны, мы поинтересовались у компании «Тандер», к которой относится продуктовая сеть. Комментарий пока не получен. Связались и с представителем владельцев помещений. По его версии, раз строители работают, значит все согласовано. Вопросы, которые связаны с ремонтом, там занимается ремонтными работами, занимается организация «Магнит». Если какие-то нарушения было бы, они бы, наверное, этим вопросом, никаких ремонтных работ не проводили. Внутри самого помещения продолжается работа. Действительно, были ли как-то повреждены несущие конструкции? Этого мы, к сожалению, не увидели, потому что нас туда не впустили. Никаких комментариев, девушка, никаких. Вот то, что зеленым цветом, это все снесено. А это большая половина всего нежилого помещения. В историю вмешались жилинспекция и прокуратура. Оказалось, на месте им не смогли предоставить проект перепланировки. Какие из них стены можно было сносить, а какие нельзя, это могли сказать только специалисты, только проектанты. Вот. Раз проекта нет, я думаю, что эти работы проводить вообще без проекта нельзя. Прокуратурой Приволжского района направлено исковое заявление в Приволжский районный суд об обязании
общество с ограниченной ответственностью «Тандер», а также собственников нежилых помещений приостановить ремонтные работы. Прокуратура также потребовала оценить, какой ущерб нанесли дому, но даже после вмешательства ведомств во время съемок сюжета работы в помещении не прекращались. Теперь только эксперты расскажут, как можно восстановить дом, а суд решит, за чей счет проведут работы. Альбина Минибаева, Ренат Сафин, Игорь Романов, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Казань. Пуск тепла в республике завершен. Об этом сегодня журналистам сообщил заместитель министра строительства Ильдус Насыров. Запущены все котельные. Теплом обеспечены более 16 тысяч многоквартирных жилых домов и все объекты социально-культурной сферы. Напомним, отопительный сезон стартовал еще 1 октября, но тепловым сетям республики понадобилось 2 недели на пусконаладку и опрессовку сетей. Сейчас без тепла остаются лишь 2 многоквартирных дома Казани из-за незаконченных ремонтных работ по замене труб. Если у вас есть проблемы с отоплением, звоните на горячую линию 231 14 10. В ближайший день-два все работы будут завершены. Жители оповещены о том, что есть временные трудности с пуском тепла. Жители согласились на то, чтобы не переносить работы по пуску тепла на следующий год, а сделать в этом, но потерпеть неделю для того, чтобы дом уже был с новой системой отопления. Работа проводится, ближайшее сегодня-завтра она завершится. Поделить на соседей долги за ЖКХ. Такое предложение подготовил Центр стратегических разработок. По их мнению, все собственники жилого дома должны нести общую ответственность за коммунальные платежи. Центр предлагает, если задолжал один из жильцов, оплачивать его коммуналку должны соседи. Потом они будут вправе востребовать с должника деньги. Сегодня мы спросили казанцев, готовы ли они платить за должника. Долги должны давать люди, которые задолжали. Это вот мое мнение. Все. Сейчас существуют приборы учета, и каждый должен платить за то, что потребляет. Пенсионеры, например. Разве у кого лишние на эту пенсию ведь живем? Постоянно так оно уже и сейчас есть. То есть мы постоянно сталкиваемся с тем, что те, кто не платит, плачу я. Так, кто постоянно платит. Для меня это как бы не новость. Долг платежом красен, говорят, да? Если сумели набрать, попытаться надо, рассчитаться. Сейчас коммунальные услуги настолько высокие, что еще если будут добавочные, и так счет там не кислый получается, поэтому негативно, да? Рост цен на бензин может остановить пиво. В правительстве страны обсуждают идею снова разрешить продавать на АЗС слабоалкогольные напитки. За счет этого планируют повысить рентабельность, что позволит заправкам не повышать цены на топливо. Они продолжают расти. Какая ситуация в Татарстане и что думают по поводу пивной инициативы, узнал Сергей Хайдаров. Сейчас в Новосибирск еду. Считаю, сейчас до Новосибирска от литров 550-600 уйдет. На сотни литров заправляется и тысячи километров еженедельно проезжает дальнобойщик Сергей Обломов. А во сколько это обходится при постоянном росте цен на бензин, даже страшно сказать. Очень сказывается. То есть раньше я большие расстояния ездил, а сейчас я уже не могу себе такого позволить. То, что при таких ценах на бензин автомобиль становится непозволительной роскошью, сейчас говорят многие водители. На семье приходится немножко экономить, где-то какие-то поездки откладывать. На велосипеды пересядем, наверное. А что делать? Некоторые от бензина уже открестились и перешли на газ. Я езжу на газу, и как бы для меня этот вопрос, в общем-то, не принципиальный. Сейчас в Татарстане цена 1 литра самого ходового 92-го бензина перевалила за 41 рубль. 95-го и того больше. У владельцев автозаправочных станций свои расчеты. Как говорят, они и рады бы брать за бензин меньше, но оптовые цены им диктуют производители. Мы заморозили цену в розницу, а оптовые цены как росли, так и продолжают расти. Но вот в июнь-июль до середины августа мы проработали в нормальном режиме, скажем так, в рыночном режиме. А с середины августа, в сентябре, цены на нефтепродукты на заводах стали подниматься. Ну, тому причина это падение рубля, курса рубля, и плюс повышение стоимости нефти на внешнем рынке. На этой АЗС расценки ниже рыночных удерживаются благодаря продуктовому магазину. От того, что на прилавках появится еще и пиво, особой прибыли не ждут. Я не думаю, что мы за счет пива сможем сделать миллионы какие-то. Фактически мы работаем на пределе сегодняшний день возможностей. И у нас тут два сценария. Либо повышать цены вслед за тем, как повышают производители, либо
думать, бизнесом ли мы занимаемся. В Татарстанском управлении по обеспечению рационального использования и качества топлива констатируют, что в последнее время владельцы АЗС все чаще просят повысить цены на бензин. Тут, как отмечают, сказывается мировая конъюнктура. Рубль дешевый, нефть дорогая, и на российском рынке дефицит топлива. Поэтому спасение нужно искать не в пиве, а макроэкономике. Цены зависят от того, любого товара, в том числе бензина, какие будут цены на заводах, изготовителях и на бирже. Если цены на бирже будут повышаться, значит розничные цены следовательно будут повышаться. Надо искать основную причину, почему цены на товары, в том числе на бензин и дизельное топливо, на жизненный раз повышаются. Как добавляет вопрос топливного ценообразования, нужно как следует обдумать и отрегулировать на федеральном уровне. В пиве же на заправках видят и подводные камни. Те АЗС, где магазинов нет, выгода от нововведения извлечь не смогут и, вероятно, будут уходить в минус, а затем и с рынка. И с этим тоже что-то нужно будет делать. Сергей Хайдаров, Дмитрий Аринин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Это новости Татарстана и далее в выпуске. Готовы ли в Казани трудоустроить людей с ограниченными возможностями? Содействие в трудоустройстве ребят с ОВЗ идет уже год разными способами. Об этом расскажет Лилия Кашфарова. Занимательный мир химических элементов. Настолько интересные, яркие работы, что взрослый не сможет так нарисовать. С победителями конкурса пообщалась Алина Мусина. В Челнах сегодня прошло выездное заседание антитеррористической комиссии под председательством Рустама Минниханова. Здесь говорили о защите образовательных организаций. Проходило все в Челнинской школе, где гостям рассказали и показали, какие меры безопасности у них есть. Рустам Минниханов отметил, в течение этого года в России есть случаи нападения на школьников и учителей, а значит, меры безопасности должны быть усилены. Как сообщил министр образования, на эти цели было направлено почти 35 миллионов рублей. Президент Татарстана отметил, если нужно дооснащение, то на это предусмотрит финансы и поручил руководителям правоохранительных органов взять работу на особый контроль. Риски возникновения различных происшествий достаточно высоки. Именно повышение требований к защите социальных объектов организации системы образования и науки посвящен подготовлению экспертами правительства Российской Федерации документ, нормы которого введены в действие в октябре прошлого года. Сегодня Рустам Минниханов возмутился низкой явкой директоров на семинаре по вопросам цифровизации в Челнах. И сами не работают над цифровизацией своих предприятий и не хотят этому учиться, цитирует слова президента интернет-газеты «Реальное время». Всего на семинар были приглашено более 50 директоров, но большинство проигнорировал. Рустам Минниханов поручил персонально разобраться по каждому из отсутствующих. Акима Восточно-Казахстанской области сегодня принимал в Кремле Рустам Минниханов. Делегация Казахстана прибыла в республику с рабочим визитом. Президент Татарстана отметил, что Казахстан и Россия должны учиться друг у друга инновациям. Даниил Ахметов поблагодарил за теплый прием и выразил надежду на более тесное сотрудничество. А в качестве подарка в Казани появилась полноразмерная копия уникальной средневековой чаши Казахстана. Какими чудодейственными способностями она обладает, узнал Дмитрий Аринин. Так, с высоты 4 метров в Казани открывается Тай-Казан. Копия скульптуры из мавзолея казахского мыслителя древности Хаджи Ахмета Яссави. Копия является полноразмерной, то есть 1 к 1. Оригинал отлит из 7 металлов более 600 лет назад. Казахстанская скульптура диаметром 2,5 метра и вместимостью 600 литров – это символ гостеприимства и плодородия, а казанская – знак дружбы и подарок народа Казахстана нашей республике. Искренне благодарен уважаемому президенту Казахстана Нурсултану Абишевичу. Он недавно у нас был. Искренне он поддерживает все наши начинания. И, конечно же, вот этот символ, он сделал нас еще ближе. В честь дружбы на постаменте надпись на казахском гласит «Процветай, Казань!» от Восточно-Казахстанской области. Это символ дружбы между народами Казахстана и Татарстана. Мы с огромным уважением относимся к Рустаму Нургалиевичу. Мы с любовью относимся к жителям Татарстана. Считается, что вода, побывавшая в казахстанском Казане, полезна для здоровья и обладает чудодейственными способностями. Возможно, и бронзовый Тай-Казан Казани обретет свою уникальную силу. Дмитрий Аринин, Ренат Сафин, ТНВ, Казань.
Татарстанская нефтехимия и нефтепереработка востребованы в Беларуси. Об этом говорили на форуме в Могилеве. Делегацию Татарстана возглавил Фарид Мухамедшин. Он отметил, что республика и Беларусь – давние партнеры. Товарооборот более $1 миллиарда в год. При обсуждении же аграрной политики особое внимание было уделено опыту Татарстана в этой сфере. Для нас это имеет большое значение. Мы тоже приехали с намерением новое партнерство завести здесь, показать весь спектр нашей продукции. И уверен, что эта встреча на земле Беларуси, вот этот формат, он востребован и приносит взаимовыгодные плоды. В Казани стало больше работодателей, которые предлагают вакансии инвалидам. Самые ценные кадры ищут на чемпионате Обилимпикс. Это соревнование среди людей с ограниченными возможностями. Его цель – раскрыть их профессиональные способности. Чемпионат пройдет в октябре в Казани, а пока продолжается подготовка. Особенный не только человек, но и видение. Галина Овчинникова – фотограф и победитель Обилимпикс в 2016 году. Мы поехали в Москву, там мы заняли первое место. Чемпионаты даже Обилимпикса я свой уровень повысила как фотограф. Тогда Галина выступала как студент, но после конкурса ей предложили работу. И теперь она еще и преподаватель в своем же профессиональном колледже номер 41. Словами ты можешь 100 человек научить, и они этим делом заниматься не будут, а 5 инвалидов ты воспитаешь и сделают в области фотографии объем иногда больше, чем те 100 человек. Принять на работу готовы не только в профессиональном колледже, но и в департаменте продовольствия и социального питания. Наравне со всеми 14 человек с ограниченными возможностями трудятся в овощном, кондитерском и грузовом цехах. Они очень мотивированы на труд. И для нас даже, наверное, такая категория граждан более для организации работы эффективна. Главное требование – медкнижка и желание трудиться. С каждым годом работодателей, открытых для трудоустройства особенных людей, все больше, а национальный чемпионат Обилимпикс только укрепляет эту тенденцию. Статистика на сегодняшний момент такова. Работа велась с 34 ребятами, из них 9 трудоустроено, 9 находятся на этапе открытия рабочих мест для них, и остальные нуждаются в социализации. На участие в конкурсе заявлено почти 180 человек. Перед работодателями будут выступать представители 25 компетенций. Перед лучшими откроются двери и новые рабочие места. Лилия Кашварова, Ольга Нестерова, ТНВ, Казань. От 4 до 6%. Такая налоговая ставка для самозанятых предусмотрена в новом законопроекте. Сегодня в Совете по предпринимательству провели публичное обсуждение документа. С теми, кто зарабатывает на дому, встретились уполномоченные по правам человека в республике, руководитель налоговой службы и депутаты Госдумы. Они еще раз выслушали пожелания и просьбы самозанятых. Многие из них будут отражены в законопроекте. Это не один законопроект, это 3 законопроекта. Он включает все те предложения, которые неоднократно проговаривались с предпринимателями в том числе. И самое главное, он направлен на решение задачи, которая была поставлена президентом в указе о национальных целях и стратегических задачах. Сегодня наша задача, мы постараемся обсудить как раз-таки те предложенные законопроекты, которые нам сейчас доступны, в преломлении в ключе вот этих 10 проблем. Постараемся ответить на вопрос, как там как раз-таки освещены и решены те проблемы, которые волнуют самозанятых. Могу сказать сразу, что какие-то вопросы нашли полное отражение, то есть, в принципе, то, как мы предполагали и как самозанятые для себя формулировали, как более приемлемый вариант, там это сегодня отражается. Какие-то вопросы, к сожалению, пока не отражены вообще. У них нюх на неприятности. Секреты кинологической службы сегодня рассказали журналистам. Как ищут наркотики, оружие и даже деньги, увидел и расскажет Сергей Хайдаров. Вперед! Вот так четко и беспрекословно Гера выполняет команды своего хозяина. Вместе они проводят почти целый день, постоянно тренировки. Всего в распоряжении татарстанской таможни 5 собак. Кто-то ищет оружие, а у кого-то нюх на наркотики. У нас собачка могла в почтовом отправлении обнаружить партию наркотиков. Синтетики из Китая. Со стороны кажется, что выполнять задание четвероногим в радость. Главное, чтобы хозяин вовремя мотивировал. Какое мясо любит? Которое даю. Ну, обычно
желудки куриные. Клички собак – это вообще отдельная тема для разговора. Интересно, что когда им придумывают имя, то объединяют имена их родителей, ну или питомника, где они были рождены. Ну а в случае с этой собакой вообще все интересно. Ее зовут Грейс Мэрилин Иннер Спейс, и кажется, в ее имени объединено абсолютно все. Сейчас мы делаем закладку. Кладем сумку. В этом случае клочок бумаги заменяет по запаху $10 000. Как пахнут деньги, этот пес знает точно. Нашел нужную сумку с долларами меньше, чем за минуту. Хотя к тренировкам собака приступила всего месяц назад. В процессе обучения были ложные обозначения, то есть она немного ленилась, обозначала сумку попроще, которые... Но в процессе работы, то есть эти моменты мы искоренили. А это уже почтовый сортировочный центр. Через него проходят 1000 посылок в день. Что не обнаружил рентген, учует обученная собака. Чего только не находим, говорят сотрудники центра. Таблетки, оружие, наркотики и многое другое. Но вот после чемпионата мира по футболу отмечают бум незаконных посылок из Китая. Реплики так называемые кубков чемпионата по футболу, которые по товарным знакам, фальшивые. Официально этот почтовый центр работает с января этого года. За это время сотрудники не пустили в страну больше 200 запрещенных предметов и товаров. Говорят, во многом это заслуга четвероногого отряда. Сергей Хайдаров, Андерсен Тальцев, ТНВ, Казань. Мир химии, мир открытий. Сегодня в Казани наградили победителей корпоративного конкурса детского творчества предприятий группы «Таиф». Более 700 участников из 12 компаний приняли участие в этом году. Как выглядит мир химии глазами детей, увидела и Алина Мусина. Герои сегодняшнего нашего мероприятия. Что такое химия, здесь знают даже самые маленькие. А Длина Атласова первоклассница. Как писать формулы, она пока не знает, но зато точно знает, как их рисовать. В будущем мечтает открыть свою. Мне нравится рисовать, я люблю с кем-то проводить какие-то опыты. Это интересно, что получится там. А Амира и Зарина Хамадиярова уже знают, химия – наука сложная. Сестры участвуют не в первый раз, рисуют всегда с удовольствием, признается мама девочек. Детям очень нравится, это общее развитие детей, это очень интересно, увлекательно, как для детей, так и для взрослых. Нарисовала пони, я их еще люблю. Юный возраст молодых художников, архитекторов, фотографов, вы можете увидеть настолько интересные, яркие работы, что взрослый не сможет так нарисовать. Конкурс рисунков от компании «Таиф» проходит здесь уже 12-й раз. Цель – познакомить детей с миром творчества и науки. Своими необычными работами ребята удивляют каждый год, говорят организаторы. В этом году в конкурсе приняли участие более 700 человек. Как говорят организаторы, это рекордное количество детей. Название конкурса выбрано тоже не случайно, ведь 2019 год объявлен годом таблицы Менделеева. За фантазию в красках яркие подарки, мягкие игрушки, подарочные сертификаты и грамоты подарили сегодня участникам и победителям конкурса. Алина Мусина, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. На этом наш выпуск завершен. До встречи в 21:30.